Упражнение 12. Здесь звук «э». Repeat after me. Where, there, pair, square, where, bear, hair, share. А здесь нужно запомнить правило. «э» перед двумя «л» читаем звук «о». Опять-таки две точки – это глубокий напряженный звук «о». Ну, кстати говоря, «эй» даже перед одной «л» довольно часто читается «о». Видим «эй» перед «л», читаем «о» в основном, чаще всего. Итак, звук «о». Ball, call, fall, all, tall, wall, small. Where, oh where, is my teddy bear? Is it there on the wall? Is it by the big red ball?